iX. Задние камеры смотрим. Качество. И начинаем движение. Мы начинаем двигаться, и она поворачивает. Куда руль ты поворачиваешь, туда и она поворачивает. Оп, потом вот так вот. Раз. Оп. Камера. Лево, право. Вот так вот это все работает. 360. 360. В общем, какая проблема? Проблема в двери. Дверь не закрыта. Она не закрывается. И окно. Короче, окно сломалось. Везут в ремонт. Как ни странно. Вот, но обзорчики вот сделаны. Этот аппарат. Этот аппарат очень хороший. Сделан тоже достаточно качественно, но вот какие-то есть, видимо, недоработки. Так что везу в BMW центр. Теперь может вести сам себя. Ну, это типа автокруиз. А вон он как пишет. Возьмите типа за... Возьмите за руль, порулите. Да я рулю, блядь, ты заебал, мама. Пиздец, блядь. Что такое нервный? Вот он двигается влево и вправо. Куда ты поворачиваешь? Ой, слышали, как проскрипело? Слышите? Нормально. И еще раз. Шикардос.